Kiss the pillar dream on, and my imagination will thrive upon that kiss. Sweetheart, I ask no more than this. A kiss the pillar dream on. Give me a kiss before you leave me, and my imagination will feed my hungry heart. Leave me one thing before we part. A kiss to build a dream on. When I'm alone with my fancies, I'll be with you, weaving romances, making believe they're true. Oh, give me your lips for just a moment, and my imagination will make that. На самом деле эта выставка планировалась долго, я искал конкретный зал. Увидя этот зал, у меня родился одновременно спонтанно эта идея. И вот осуществилась она. Их двух залов. Это первый зал большой, есть на втором этаже. А скажите, вот зал удобный для вас, как для художника? Вы да. Что, вы влюбились в этот зал? То есть у вас взаимность? Да, иначе не было бы такой выставки и гармонии, связь друг с другом, с работой. Это обязательно. Пространство, оно дает возможность выразиться и показать полностью всю выставку. Например, художники и мастерскую столько невозможно увидеть. Петербург связан с джазом все-таки ассоциативно. Ну, знаете, это конкретно запланированного, разного ничего не было, она со временем связалась вместе. У меня еще есть направление балет и город, тоже связывается вместе. Но в данный момент я решил собраться. Здесь такой активный цвет и монохромный Питер вместе с джазом соединились. Ну, как бы основа джаза – это импровизация, и я считаю, что основа живописи – тоже импровизация. Так что это единство, оно как раз связывает эту концепцию, эту выставку в данный момент. К имя музыканта. Майлз Дэвис. Спасибо. Майлз Дэвис. Он не хотел открываться. Они совсем разные. Классика.
мягенький такой, солнечный, такой. А здесь вообще авангард, город. Но Петербург сейчас у нас больше, я так понимаю, то, что там за окном, это больше все-таки Амстронг. Правильно? Вот то, что за окном. Нет, и Майлз тоже. Тоже? Да. А где же? Я что-то не вижу там Майлза. Видим дорогу, и светится машин, и людей, и все это перемешки со светом, когда появится Майлз. А, то есть блики, вот эти мерцающие огни. Ночные города, пространство, машины, движение.